Потом я стал искать какое-нибудь красивое белорусское слово. Я думаю, какое-нибудь красивое, пригожее, белорусское. Картофелина. Нашел потрясающее слово, как раз мне где-то попалось, очень красивое, ей подходит лоскотень. Оно такое красивое, и кошка такая ласковая, и она темненькая, как будто тень. Все так классно. Лоскотень. Лоскотень, если бы не перевод. Как переводится? Клитор. Не подходит. Не Вот как подходит. будто, если кто-то спросит, неудобно. Как-то не ласково. То есть клитор на белорусском лоскотень? Романтичный язык. Я Что теперь сказать? только лоскотень буду использовать с сегодняшнего А мы дня. как-то более уже теперь познавательное все-таки шоу.